Вал, вал, Варелик Иванов. Да. Да. О, серьезно, люди. О, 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 мужик, пьем. Давай, давай. Сейчас нальем. Минутку. Как зовут? Степан Андреевич. Степан Андреевич, Илья, Олег. Олег, Олег. Степан Андреевич, я даже сам не знал, что я Олег. Это бывает, ребята, это бывает. Ну, ладно, Афсеп его зовут, это мой друг. Ну давайте. Степан Олегович. Олегович, Андреевич. Андреевич. Кто да у вас там так орет? Да? Быть добру. Обязательно. Я уже выпил, сидите, греете. Откуда сами? Курск. О, соседушки. А вы где? Белгород, что празднуете? О -о -о. Празднуем Белгород. Ой, Белго. понедельник. Празднуем? Нет. С утра не выпил, день пропал? Нет, с утра пили. А что же вы празднуете, серьезно? Понедельник, когда еще и с утра. Понедельник. Хороший же день. Ну, день обычный, конечно. Но. Начало рабочей недели. Многие не, не любят. Солнце. А кем вы работаете? Что вы так радуетесь? Без да. Безработными? Настройки работаем, плитку укладываем. Плиточники, значит. Я люблю тебя, плиточник. Песню вы знаете такую. Не Дремлет, да, притихший да. Северный город. Я люблю тебя. Убью тебя, плиточник. Убью или люблю? Ну, там по-разному. Есть разные варианты. И, пан Андреевич, ну что вы сразу? Там есть разные варианты в исполнения. В, да, в зависимости от качества плиточника. В зависимости от качества плиточника. Понятно. Есть и убью, есть и люблю. По-разному. По-разному. как там в Белгороде дела? Да нормально, в принципе. Жужжит, правда, все время. Или так. Да тут пару пару нас наши уронили прямо э, на город. По фабу. Ну, по управляемому. А? Вы военный? Да ну какой, вы, вы что, ребят, я плиточник рыбак. Плиточник рыбак да Газонную крашу Вы итальянскую исключительно иногда трофи иногда трофейную у них я знаю церзанит выпускают у соседей наших у меня раньше было просто производство по прикормке почем по прикормке рыбы да. и у меня есть да у Еще... у меня бренд был оптимист может слышать не, не слышал, честно вам скажу. Next Fish и Optimist, два бренда. Не слышал, не слышал. Ну, это же дело такое. А вам по сколько лет, парни? 28. Уже от отслужили уже срочную службу? Конечно. Сейчас. <клес> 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 Простудился, у нас холодно всю прошлую неделю было. Ага. Вот, это только... так? вот это только потеплело. А оно же, знаешь, на рыбалке дело такое... Взял и простудился. Контракт не хотите подписать? Не, не на рыбалку я сейчас, я сейчас про военный, я сейчас про военный контракт. Нет. мы учимся. На кого? На плиточников? Нет, металловедение. А что это у вас за высшее учебное заведение? У нас институт. Институт называется... металловедения? Нет, факультет металловедения. институт называется ЮСГУ. Uh, Государственный университет? Юго-западный государственный университет. Ну, я же об этом и спрашиваю. Я же об этом и спрашиваю. Я на металловеды учусь. Ага. А дальше кем хочешь работать? Слушайте, да не знаю, как жизнь, так сказать, пойдет. Так может, все-таки в армии? Так были там уже. Нет, я имею в виду родину защищать, настоящую армию. Вот это вот газон накрасить. Если позовут. Значит, надо. Смотри, какая штука. Олег же, да? Олег, ты сказал. Да. Вот сейчас наше государство, я так и там в дает возможность подписать контракт и уйти с, на фронт с выгодой. А вот если позовут, то уже будет ладно, будет только денежное удовольствие определенное. А нет в законе понятия общей мобилизация или частичной это все прикрытие, дабы не общественное мнение не расшатывать. В законе есть только понятие мобилизация. Она... А вы военный Р рыбак, я же сказал тебе. Воен... А рыбак это... военный, рыб... военный рыбак, да. Военно-рабатская флотилия у нас. Угу. На северском конце. Угу. Ну, суть вот в чем. А контракт сколько сумма платит? Ну, у меня в городе 3200. Сколько у вас там в Курске? Сколько в Курске, я не знаю. В месяц 3200? Не-не, 3 миллиона 200, не -не, 3 200 по подписанию. В месяц? Ну, в первый месяц, да. А дальше обычный оклад, как положено. От 200, Это что за... от 200 до 400. Это что за группа? Это по высшей категории. Это барс, есть образ? Нет, барс это как бы это не хочется ребята бежать. Потому что ребята войну воюют, они а плитку кладут. Но барс это скорее ветераны. Это не, это не ЧВК. Это Министерство обороны, столько выплачивает. Сколько платят в ЧВК, я не знаю. Сколько платят в ЧВК, я не знаю, Олег. А вы в какой группе от, относитесь, находитесь? Я рыбак. Я с тобой разговариваю просто как гражданин, не перестань. А -а -а. Не, вы просто предлагаете контракт. Если бы ты согласился, мы бы по-другому с тобой бы говорили. А да, у меня и в Курске есть люди, которые могут. Ну ты же сказал, да. что у вас там немного платят. Я такого не говорил. Не говорил, да? Мне показалось. Вам показалось. Я тебя понял. Ладно, тогда пойду я дальше, раз ты не хочешь ничего. Давай. Никто не хочет. Все они герои, только Пьетру Лэдси.